Вечер. Человек Луганский. Луганск округ у меня в Харькове, как вы знаете, поэтому я очень хорошо чувствую сердцем, что происходит сегодня на Донбассе. Уважаемые наши не оппоненты как вы помните, во время событий на Майдане все до единого представители Европейского Союза и США официально заявляли, что за все, что происходит в стране ответственность всегда несет власть. Поэтому то, что сейчас происходит в студии, это не что иное, как попытка свою некомпетентную, непрофессиональную, бездарную политику переложить Ответственность Ира, за это Она крупный Ира. бизнес. Александра Владимировна, я Ира, вас не перебивала, пожалуйста, дайте мне закончить. Не устраивайте у... здесь базар, пожалуйста. Вот можно я закончу? вы не приходите. Я хочу подождите. сказать, дорогие украинцы, надо, надо эту партию забрать. я... Подождите, что? Я... Газ... Подождите, стоп. Давайте договоримся. Вы в Верховной раде вольны делать, что хотите. Верховной но, Вешать. но, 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 но да, Здесь я заявить, давайте попробуем найти какие-то ну, точки Ренат соприкосновения. Отметок. Это, безусловно, патриот, который любит Донбасс. Но в первую очередь он представитель крупного бизнеса. Ответственность крупного бизнеса заключается в следующем. Обеспечить и создать рабочие места, вовремя выплачивать налоги. Также не надо забывать о социальной ответственности бизнеса. И сегодня власть полностью провалила политику на Востоке. Почему, скажите мне, пожалуйста, в нарушение всех международных норм и правил не обеспечен гуманитарный коридор и не проходит эвакуация мирного населения? Абсолютно правильно вы сказали. Все мы знаем, что сегодня на Востоке гибнут в основном мирные люди. Именно частная инициатива, в том числе фонд Рината Ахметова, сегодня эвакуирует детей и женщин из территорий, на которых происходят боевые действия. Также мы должны... говорить. Сегодня, кстати, я хочу сказать, 1400 деток уже эвакуировал фонд Рената Ахметова. А с какой стати крупный бизнес и, в частности, Ренат Ахметов, должен нести ответственность за бездействие власти? Вы три месяца при власти. У вас полная полнота власти. Вы контролируете судебную систему, силовой блок, генпрокуратуру. Скажите мне, пожалуйста, почему ваш министр Аваков до сих пор не дал ответ ни на одно резонансное на преступление, почему не отчитались перед обществом? Кто виновен в гибели, в трагедии, в чудовищной, в Одессе, в Мариуполе, в Славянске, в Красноармейске, когда мирных людей расстреляли? Ни одного ответа на сегодняшний день не получено. Более того, давайте говорить откровенно, вы же к этому призываете. Почему сложилась такая ситуация на востоке страны? Это я вам говорю как луганчанка, которая постоянно общается с людьми, которая не может нормально эвакуировать свою семью, которая прячется сегодня в подвалах, когда бомбят в центре города в, посреди бела дня, без предупреждения, не эвакуировав людей. А знаете, почему так сложилось? Потому что вы здесь все сидите на ток-шоу и совершенно оторваны от реальности. Не знаете, как сегодня живут люди. Почему, скажите мне, пожалуйста, за три месяца никто не приехал и не попытался поговорить с людьми? Почему вы летаете в Брюссель, в Вашингтон? Корень решения и ответы на решение всех украинских проблем не там. Они находятся в Украине. И сегодня это на Донбассе. И вы не здесь в студиях, клеймите позором. Ахметова, другой крупный бизнес. Министров своих на ковер вызываете и спрашивайте. Где? Кстати, я вам хочу сказать. Очень интересно, Савик, секунду. Спасибо. Мы заговорили о бронежилетах. Дай себе человеку. Вы же говорили Мы заговорили о бронежилетах. Очень интересно у, у нас, сложилась у нас ситуация. есть представитель администрации. Сави, очень, очень, очень интересная ситуация, когда Сейчас. партнеры по коалиции сегодня в парламенте ставят вопрос о том, что необходимо проводить расследование, куда дели средства, которые всей Украины по копейке люди забирали на бронежилеты для солдат. Мы проголосовали. Плохо то, Александра Владимировна, что сегодня солдаты жалуются на то, что у них абсолютно нет, нет Вам нету Евросоюз выделил понятия, деньги на бронежилеты. Если своя власть, Вам выделили что люди будут на бронежилеты. Где нету понимания эти этого. Почему Поэтому своих будем контролировать еще надеюсь, жестче, что мы чем чужих. И мы нету услышим ответ на Поэтому и будем рассвет. контролировать. Да, индульгенции нет, только вопрос, Всё, почему только не, не денег ориентир, нет. и нету людей бронежилетов. Спокойный жилет, разговор, по... не ориентир. Уже пора. Спокойный разговор, пожалуйста. Ну, да, по